о двух моментах, о двух вещах хочу рассказать. Первое – это реконструкция, которая происходит на стадионе. И второй вопрос – это зачем она происходит, эта реконструкция. На сегодняшний момент, я не знаю, видели, не видели, кто был, кто не был, может посмотреть после этого мероприятия, зайти в чашу стадиона, посмотреть, что происходит. Реконструкция затеяна масштабная. Полностью стадион э, перестраивается. Что мы, что мы будем иметь э, после окончания всех строительных работ? Мы будем иметь полностью э, новое новое поле, полностью новый газон с новой травой. Мы будем иметь этот газон, с, э, он будет с подогревом, с поливом, то есть полностью. Газон соответствует всем стандартам УЕФА и ФИФА для проведения не только матчей первой лиги и премьер-лиги, но и европейских соревнований. Что будет еще? Будет, будет освещение, то, о чем мы говорили уже на, пос на протяжении последних двух лет, что освещение на стадионе не работало, теперь оно заработает. Вновь, и мы сможем проводить матчи, как вы и просили, сможем проводить в вечернее время, начиная там в 7 часов, 8 часов. Обсудим это дальше, как, как, как будет всем удобно. Вот. Что будет еще? Будет новое табло. И это то, что касается футбольной части. Кроме того, проводится реконструкция и беговых дорожек, и легкоатлетического вообще, ядра, так называется сооружения, которые необходимы для проведения соревнований по легкой атлетике. И там тоже достаточно масштабно это все проводится. Почему? Потому что покрытие, которое будет на дорожках установлено, это итальянская фирма Монда, которая делает дорожки на стадионах, на которых проводятся Олимпийские игры. И только ну, вот, на очень высокого уровня стадионах. В Украине такого покрытия больше нигде не будет. И это не шутки, это чистейшая правда. Когда мы вот с Сашей Сметанко встречались недавно, я озвучил, что и хочу сейчас повторить это, что в реконструкцию стадиона будет вложено порядка 50 миллионов гривен. Я думаю, это приличная сумма, тем более в сегодняшней непростой, мягко говоря, ситуации, которую мы имеем у себя в стране. Я очень рад и горд тому, что мы продолжаем это движение вперед. Вот. Кроме этого, на верхней площадке будет разминочная зона для легкой атлетики, тоже беговая дорожка с синтетическим покрытием, все необходимые прыжковые зоны, зоны для метания. Это тоже требования ИАФ, чтобы можно было проводить чемпионаты не только Украины, но и чемпионаты европейского уровня необходим стадион должен быть укомплектованной разминочной зоны. Но помимо легкоатлетической разминочной зоны строится еще и тренировочное поле футбольное стандартных размеров с э, искусственной травой. И таким образом я вижу, что к середине мая, может быть, к концу мая эти все работы будут закончены, и мы будем иметь у себя в городе вот такой вот полностью реконструированный комплекс футбольно-легкопедический, который будет соответствовать всем стандартам ПИА, всем стандартам ФИФА и УЕФА. И э, мы будем готовы по футбольной части, э, мы будем готовы к тому, чтобы принимать у себя э, игры, премьер-лиги Украины. Да? Зачем все это делать? Потому что когда я пришел, я обещал, что команда будет через три года играть в премьер-лиге. Но вот сейчас заканчивается там, второй сезон. Скоро, как я нахожусь у руля, поэтому задачи э, первоначально не отменялись. Но вот в свете этого все, э, все вышеперечисленное и делается. Хочу добавить еще, что все эти работы, о которых вам только что рассказал Максим Станиславович, являются не просто дорогостоящими, но и очень качественными работами. Я специально ездил в Турцию, меня послал Максим Станиславович да, на фирму Reform Sport турецкая, которая нам будет поставлять табло, акустику. Максим Станиславович, он забыл упомянуть об этом, еще будет акустика, она стоит новая вокруг стадиона, и вам будет намного с подручней все слышать и видеть на новом табло И как бы видел процесс, как все это делается, это очень и очень трудоемкий процесс. Это не просто люди, как бы, которые дороги делают, пришли и делают нам дорожки вокруг стадиона. Нет, это настолько серьезно, что мы изначально это не представляли. Но работы идут, работы движутся и мы идем, я думаю, по правильному пути. И еще раз хочу подчеркнуть, что надо отдать должные компании Креатив в лице Максима Станиславовича за то, что в такое именно время все равно все продолжается и все строится. По поводу верхнего поля, которое еще будет на, у нас искусственно наверху, там тоже будут стоять вышки освещения. Это тоже вам как бы мы не говорим, но Просто подразумеваем, но чтобы вы понимали, что и там будут вешки освещения, и там будут игры проводить вторая наша команда. Вы же не забудьте, что если мы поставили задачу премьер-лиг, у нас еще должно быть два возраста, в -19 и 19 И21, которые также будут участвовать в чемпионате Украины, и тоже надо где-то играть. Мы рассчитываем на то, что именно на этом поле, которое тоже не будет иметь аналогов на Украине, потому что в нем есть специальная подложка под травой, которую... Но никто не может, это очень дорогостоящая штука. Но Максим Станиславович пошел и на это. Все для футболистов. Так что мы можем смело встречать как бы премьер-лигу. Инфраструктура к тому моменту, я думаю, будет целиком и полностью удовлетворять требования все. И дай Бог, чтобы мы туда попали как можно быстрее. Я думаю, что все этого хотят. Значит, мы провели четыре сбора. Значит, первый, первого раза. Была Крымских и, как я уже сказал, выезд за Турцию. За, эти четыре сбора мы провели 14 игр. Значит, игры разные. И выигрывали, и ничьи, и проигрывали. Но это сбор, это, в общем-то, естественный процесс. Значит, по времени у нас было времени было время, как вы видите, мы очень тщательно, серьезно, так сказать, основательно подошли к селекции команды, учитывая то, что задачи стоят очень высокие, и мы их будем выполнять, и мы их выполним. Естественно, было время, мы провели очень солидную гостиницу. Он защитник, премьер-министр выступал за Карпат, а он футбольный клуб. Ну, перешел из Нивы Терновка. Григорий Бородец. Григорий выступал за Болонь, футбольный клуб, Карпат, полузащитник. Александр Данишевский. Попадающий... Выступал в премьер лиге за московский Спартак, «Торпеда», «Кубань». Чемпион России 2001 -го года. Братан Дмитрий Казачев. Выступал в премьер лиге за «Атлантический Киров» и «Манску», «Зарюху». В звезду перешел из команды Николаев. Сергей Рожок. Полузащитник. Выступал в за «Симфонию» и за «Симфонию», «Симфонию», «Симфонию». Илбаскивая его в Черноморец, участник чемпионата мира среди юниоров 2005 года. И знакомый первоградским любителям футбола Игорь Чередниченко, который является рекордсменом по количеству проведенных встреч за профессиональный футбольный клуб «Александрия».